Борис Кригер. Гераклион. Поэма. Лань. Как ветра длань, что вереска вельвета, ласкает вечно трав несмелых ткань. Неуловимо, чувственно, раздета, скользит за грань, как рань, молодая лань. И вихря след в касании истомы, как след комет, едва приметный лишь, ты поразишь охотника немого. Не он тебя, его ты поразишь. Непостижимо плавная пластичность, неумолимо страсть и воли взмах. Все позади, Египет и античность, все впереди, полет в иных мирах. Изгиба ввысь, в нем сила, непокорность и воли взмах, и предвкушение ртуть. В тебе слились и трепетность, и томность, и древность тайн, и будущности суть. О, а этот танец естества земного, изгиб змеи, дыхание огня, не нужен глянец бытия иного, чтоб восхитить гармонией меня. Я восхищен Творца скупым творением, без лишних черт, без заклинаний слов, и без конца звучит стихотворение, как эхо сфер, как голоса богов. Ты доказал, Творец мой, столь внезапно, что смысл есть в твоем волшебном сне, что в том и соль, что в мир сей безвозвратно таких вот ланей посылаешь мне. Ее поймать не в силах вольный ветер, и даже света быстрокрылый луч. Она одна, как ясная комета, нагая пляшет среди мрачных туч. Мир отстранен от бремени судейства, притихли тучи в ожидании слез. Нет ничего, ни зла, ни фарисейства, ни озорства, ни мудрости всерьез. Застыло все, как марево момента, и, поднеся немому небу дань, сверх всех похвал, хулы и комплиментов, неуловимо ускользает лань. Страх. Кто копья копья? Смертоносен, пронзителен, гладок. Во золотые копии я врываюсь бытия, как в небо копья сосен, как света иглы в зрителей, на жизнь безумно падок. Повсюду пахнет львятиной, скверной, постыдной, жуткой. Младенец я обаятельный, объятый душной матерью, нервной, но сытной желудку. Напрасно копить копья страху, они как спички, как зубочистки, опилки, как скрепы единодушия. Не страшен для львиной туши я. Выйду из этой стычки в виде львиной отрыжки, жалкий, жуткий, мылкий. Ору я на всю округу, глумлюсь над собой, над светом, над мраком, и наполняюсь тьмой.
все неизменно по кругу. Низменно дает сбой, ломается, соответственно, совести неподответственно. А совесть неуязвима, как оптимизм макаки, напрасно проходит мимо, мнимая мимика мимо, мимика темноты. Каждая дура с намеком на Эпикура ищет блаженств идеальности, неисчерпаемости источника. И я точно так. Это уже традиция. От страха бледнолицая, как храма росписи. Господи, единая, послать бы, иди ты на! Мечом духовным, обыкновенным, обоюдоострым. И чё? Слезами залив, раны залис, душил, души струпья. На вазах ионийских, всем в назидание, молюйте в приливе раздумья про то, насколько глуп я. Со страхом мы два побратима, содрать бы просто шкуры с нас или головы на плаху. Но оба гиганты роста, и шкура неуязвима, как чудо Фантомас. Для лука, сука, а надо дубиной. Мой разум в глуби, ной, чтоб не залег он в логово. Мыслей там так много, во! Микены, встречайте, манекены. Вот вам львиное чучело. Общество расфейсбучило, и шкурой, как атрибутом, жертвую уютом. Зачем мне львиные когти, шкуру ими не порти? Пасть сомкнувши страху, просто пошли всех к черту. Каждый шаг, как чугун берцовый. Каждый полдень, как гребаный подвиг. Я не маг, к превращениям готовый. Я свободен, не принявший постриг. Оглушенный, как водится, страхом, оглашенным истерзанным криком, я крадусь, как лучара самаха подбирается к царственным ликам. Все живое бежит в выступление. Львиный рык, как разлитая ярость. Кто вернет мне мое поколение? Кто вернет мне забытую радость? Жил я долго, как трус озираясь, сокрушаясь по каждому мигу. Не прощал себе малую шалость в каждом слове, заслышав интригу. Как устал я от вечного страха за себя, за родных, вечно мучаясь, за щепотку ничтожного праха, чем является вся моя сущность. Как прочна страха львиная шкура, как безбрежна вселенная страха, ждет вселенье меня, моя дура, всем неряхам от Бога неряха. Отогнав эти спешные мысли, поравнявшись с известным итогом, душить пофиг кого, львов ли, крыс ли, не красуясь пред пасмурным богом. Сколько в мире коварных чудовищ,
сколько пролито пенистой крови! Не нужна мне в борьбе со львом помощь. Я и сам ведь чудовище вроде. Амазонка. Ты мизантропка, амазонка. Я ж обожаю худобу. Меня ты любишь, как ребенка. Тебя страшусь я, как судьбу. Я переросток и обжорка, и сам себе не в моготу. Твои упреки словно порка, я их едва ль перенесу. От порки рвутся перепонки, границы вздор, я рву межу. В души измотаннейшей гонки по трассам ада я кружу. Меня, как знатного подонка, весь мир стремится ущипнуть. А на тебе всегда юбчонка, что ветер любит всполохнуть. Я еретик, ты богомолка, нетрудно в спорах нас схлестнуть. Но от презрения к деньжонкам мы оба любим шикануть. Я с фанатизмом отморозка ищу прозрение и остроту. И в этом наша нестыковка. Я сам в себе раскол несу. Я сквернослов, не сквернословка, ты вовсе сам себя стыжу. Ругнуться при тебе неловко, как спать неловко поутру. На мне зашита гимнастерка, неприхотлив солдат в быту. Ты ж утонченна, как соломка, за что тебя я матюгну? Когда на сердце непогодка и зябко тянет прикорнуть, во сна тупую самоволку сознание начинает путь. И сновидений мышеловка цепляет сердце, как в бреду. И мне становится неловко, и я обратно в явь бреду. Над нами смысла зарисовка, под нами сатана в аду. Души моей санобработку давно я больше не веду. Писание мне газетенка, с ним знаешь, как я поступлю. Христа ж ругливого ягненка я все жалею и люблю. Такой я скверный мужичонка, и скоро, видно, пропаду. Никто не станет плакать громко, никто, никто, как на беду. Ведь в Ойкумене обстановка такая, что все на виду. И доброта не теплоемка, и сострадание не в ходу. А посему в пути поломка не запрещает газануть, писание изорвать, и скомкать, и от причастия увильнуть. И где привал, где остановка, уже никак я не скажу. Полувдовца, полуребенка в себе опять разбережу. Пойди, такого самородка с огнем при свете поищи. От сил на целый мир ты, щенка, и на заду моем тату. А там цитата Гераклида, он сам мне это говорил. Добро и зло навеки слито. И я поверил, как дебил. И потому характер волка со временем я приобрел. В глазах же наших два осколка, и я бледую, как козел. Тебя ж хранит твоя иконка, ты целомудренная, блядь. И в нашем фильме обнаженка придет затейливую прядь. А небо — дряблая мошонка, и в небо я не прорасту. Судьбы моей
головоломка, сквозит безумьем на ветру. С ума схожу я понемножку, вот задужу в шайтан трубу. Во рту проржавленная ложка немного пачкает губу. И мысли разовая мошка упрямо требуют чихнуть. Я сам себя боюсь немножко, но вновь и вновь пускаюсь в путь. Разочарование. Один девиз нехитрый. Орите во все глотки. Мы жертвы мыслей гидры, стоглавой идиотки. Оставьте ваши игры и ласки до щекотки. Они, увы, не мирны, как в смехе гнева нотки. Глотки паленой водки в нас, как врага подлодки, довольно очевидны, хоть подо льдом не видны. Как кроткие красотки из чади ехидны, нажравшись дайкотки, заходят в дом наш дивный и падают ничком пред нами нагишом. В дурдом наш напролом стремятся, как сиротки, шальные сумасбродки. Шикарно, но фригидно, глотая наш геном. В постель ныряют дружно и силятся натужно нас изогнуть верблюжно, а может быть верблюдно. В толпе давно безлюдно, на вкусы всех верблюд дно. Одна бездонна юность, одна шелками южность укутает бермуды. По всем есть след Иуды, как ищет суку хер пес. Несчастные приблуды целуют его в губы, где расцветает герпес. В океанах ослепления есть островки прозрения, но шхуны терпят крены от волн, как пиво пенных. Так не берите пленных, у них навеки травмы. Они вскрывают вены, как вскрыли вены нам бы. Как косим шапки травмы, как косит смерть косою все население света. Усмешкою косою оскалившись планета все собирает вопли в очередную жатву. Америкли, Европли приносит души в жертву. И в том повинна гидра, и с ней не будет мира. Ведь это очевидно и непредотвратимо. Чудовище собачье, до ста змей головами достали себя сами от стаи змей тех и плача. О ты, порождение ехидны, взываю устами предтечи, уймись и не скалься ехидна, уйми ядовитые речи. Пришел я к Лернейским болотам расправиться с гидрой, надеясь. А зрители шепчут: ну что там? Замочит ее он, не целясь. А зрители верят спектаклю, попкорном закушав виагру,
И колы последнюю каплю пьют жадно, глотая, как паклю. И колят льняные волокна той колы, колы пищеводы, и смотрят в разбитые окна, как будет урод бить урода. Дыхание ее ядовито, характером неисправимо. Пусть гидра и будет убита, но в яде есть скрытая сила. Смочу я в нем стрелы и копья, и прочие колкие штуки, и буду, как жалкий холоп я, колоть себя в пасмурной скуке. Во мне эта самая гидра найдет своей крови обитель. И неисправимого мира я стану последний губитель. А недостижимого рая не стану скупым пилигримом, коль вьется змея запятая в сознании мифом томимом. Я думал, что буду счастливым в разливе предвечного эха. Я думал, что чудо-приливы пробудят меня светлым смехом. Я верил в любовь без оскомин, беду, отвратившую вовсе, и в веру родную по крови, и сном осененную осень. Но гидра — исчадье музея, те грезы мои отравила. Бывает, что памяти змеи чаруют и царствуют лживо. Бывает, что ветхая память крупицы жемчужин теряет. С другими бывает, и с нами, увы, это тоже бывает. Я верил в просторы безбрежья и в их окрыленные волны. О них вспоминаю все реже, неистовой горечи полной. Я верил в истории истин и в суть отчеканенной правды. Но мысли безвольно повисли, как если душил их удав бы. Зачем же из райского сада погнали вертеп нас извечный? Я сам себе лесть и досада, и сам себе бесчеловечный. Я сам, как стоглавая гидра, и сам себе редкая сука. И вечность моя незавидна, как ада стоглавая мука. Страсть. Страсть — имитация любви. Пока есть спрос, все будут сыты. Так осушим до дна корыта на брундершафты с визави. Уже ли мрак у нас в крови? Уже ли кровь во мраке скрыта? Упьемся страстью до гастрита, до одураченной души. К чему нам эти виражи? Без них мы просто тупо чахнем. Как оглянемся, так и ахнем, а мы душой уже мертвы. Нам не бывает хорошо, бывает только то и дело, что ублажаем свое тело и отделяем от души. Все это даже не смешно.
Заложники судьбы блевотной, в реинкарнациях рассоты, влезаем в то же мы дерьмо. Кто заслужил призвание вепря? Кто просто дикая свинья? Кому-то слава слишком блекла, кому-то зависть и петля. Я паразит, я спорынья, в себе надежды тупо тепля. Я фанатею от бабла, я фанатею от бабья, я фанатею от жранья. И ждет, увы, меня, поверьте, лишь мрак густого небытия, где ото тьмы глаза ослепли. Хотя пока хранит от смерти природа вздорная меня. Природе все до фонаря. На столб позорный, на фонарный мой дивный дар, талант бездарный, возводит, в том не виня. Хоть в этом не моя вина, что колокольня, не звоня, не производит звон искомый. Как мне упреки те знакомы? На колокольню семеня несу свой бред, себя ценя. Я воплощение истомы, я воплощение вранья. Как колокольня воронья давно лишь стала воплощением. Мне не за что просить прощения. Семья, увы, мне не семья. В душе ютится все объемля, нет не любовь, а просто гребля, против взбешенного ручья. Боль — имитация любви, любовь — рубец на мертвом сердце. От этой истины нет средства, пойди ее принорови, пойди-ка жизнь проживи, не расплескав терпенье чашу. Не оскорбляя маму вашу, скажу я, ничего не жди. Помимо горьких имитаций, попов навязчивых нотаций, бездарных бесов провокаций и тупика в конце пути. И как душою не криви, нет у природы фаворита. Холопы сдохнут, и элита, утонут те и те в крови. Бог, имитация любви. Что скажешь, не гневи, мол, Бога. Уж лучше б промолчать, ей-богу. Его гневи, хоть не гневи. Все результат один скандальный. Одна стезя святой опальный. Да крест позорный впереди. Меня, Творец, разубеди. Или отмахнись упреком веским. Иль ослепи нетварным блеском, к себе зажги любовь в груди. Молчишь? Ну что ж, молчанием ты давно уж выразил доступно, как уповать на что-то глупо и верить в глупые мечты. О, Боже, душу не губи! Моя душа, как дикий вепрь, она страшится скорой смерти, она трепещет на ветру. О, Боже, я тебе не вру. Я верю, что меня ты терпишь, чтоб хоть кому-то стало легче на жизни пасмурном пути. Смерть — имитация любви. Смесь торжества тупой природы и замысла творца уродов. Его за это возлюби. Я видел смерти лик банальный, как извращение, секс анальный, сраженный тлением скандальным, лежит, как кукла человек. Какая скука, вечный бег по лестнице во мрак подвальный. Я вепрям взвою в угол дальний, забьюсь от страха небытия. Да, умерла любовь моя. Зачем ее на наковальню Творец небрежно положил? И долго молотом лупил, как лупят кузнецы нахально —
все имитация любви. Не более того, поверьте, и страсть, и боль, и Бог со смертью, природа, мрак и фонари. Авгиевы конюшни. Мир этот явно не спасти. Мир царства Авгия конюшен. Он до бездушия бездушен. Порой невыносимо душен. Местами скушен. Молью скушен. И ей прокушен до кости. В нем за постой простой души берет бесценные гроши хозяин, конюх душ бездушных. Порядок в нем не навести и не избавиться от смрада, какую не суля награду за очищение души. Ужель потоков рек предвечных вспять русло нужно поменять, чтоб перестать душой вонять в души кручине бесконечной? Не тычьте хером в человека, ведь человек не для того, чтоб тыкали вы им в него, хоть тычут им в него от века. Разрыв шаблона, гибель эго, сквозная дань, изгиб судьбы. Не тычьте хером в человека, не тычьте им в его мечты. Не избежать в аду полемик, ад без полемик был бы рай, ведь черт известный академик. Я ж за трапезный ада пленник, знай, масло в споры подливай. Не избежать в раю метафор, ведь Бог известный символист, пропагандист и провокатор, садист и мегароманист. Читатель сам себе и автор, с романом на любой каприз. Бог славный, главный атеист. В заглавной пытке бытия насчет меня его каприз, увы, никак не понял я. И без иронии, дико скалясь, в усмешке зябкой пряча боль, прошу его, позволь, товарищ, боль утолить мою, позволь. Скажу, ирония иссякла, и эпитет лег на парапет. Вселенной этой злая пакля не радует миллиарды лет. Конюшен, смрадных парадигма, и слово вечный монолог, и бесконечность наномига, что не дает спустить курок. Я квинтэссенция позора, я когнитивный гедонист, дубинку я украл у вора, а вор меня поднял на свист. Зачем мне эта антитеза? Я сам себе и рай, и ад. Оксюморонова ликбеза, я бесподобный акробат. Я безусловный симулякр. Я композиция из снов, я жертва истовых подагр. Я чадо жертвенных коров. Урод я экзистенциальный. Конвейер вековой вражды. Я жизнелюб, суицидальный и гений чистой красоты. Я штормовой судьбы носитель, губитель розовой зари, капитулянт и победитель, и исполнитель попурри. Птицы-убийцы. На стыке плит страна лежит, и под страной земля дрожит. Здесь был расстрелян вечный жит,
Здесь сыном мать не дорожит. Здесь сыном Бог не дорожит. Хоть сын от Бога не бежит. В край правд неправд, скорей сюда. Здесь боль и сплав, и боль одна. Клубок подстав и ор орав. Да стыд облав, да такт атак. До смерти свет, до жизни мрак. И все напрасно, как-то так. Поля костей, тоски анклав и бал смертей. Здесь страха ад, здесь страх сто глав. И тех, кто прав, и кто не прав. Скорей, согрей, спаси, скорей! Птиц мертвых град разрушил град. Убитый брат концу не рад. И каждый гад стяжал наград. И смрад здесь словно аромат. Здесь лишь слюда стального льда. И тишина, как тьма нема. Скупая тишь, и лишь камыш, не дышишь с ним же, а зашуршишь. Шум истеричный. Кругом беда срывает крыши, кругом вода, едва прикрывши, сковала выжженный ландшафт. Мат шестеричный, патриотичный, слизь, блеф, слова. Весьма метафоричны, увы, не эстетичны и вдрызг метаморфичны. Удавка сна, как суета. Здесь кровью ссышь и ссать спешишь с утра, и мысли мышь, и мышью спишь. Кого-то лишь тупою смертью наградишь. А что? Кому-то смерть — награда. Теплу любому кожа тоже рада. Поменьше пража и эпатажа. Ажиотаж, как шпионаж разбуженного дня, белее саж растерзанного света. Огнем горит, огнем же и согрета, как антрацит кромешная заря. В гнилой тиши болотистых корней, краям зорницы втюхав смерть на завтрак, вдруг закричать: «А ну молчать!» Когда пред вами автор, и трепетать, и спешно чтить Творца. Вы ж его твари, слизь из яйца. Вы бледные, испуганные лица. Вам нужно спать, побриться и помыться. Вот вам вода, роса с его лица. С ума сошли, на головы людей стальные птицы, смертью обрюхатив, крошить краюхой на немые хаты? Стальные птицы с брюхами взрывчатки бросать, как мусор, старые перчатки? Выкраска пульт кровавого свинца. Пусть воскресенье знатный генерал, как паровоз, из метрополитена завоет сос и заорет: «Измена!», вводя за нос кривые зеркала. А смерть шалунья, фея острых кос, как на вокзал спешит голодный жулик, вас материт, как материла б пуля того, кто ее бедную послал. А тишина, как громкоговоритель, чугун покоя, горький подсластитель для пуль, пилюль, что выпиты до дна, до зыбких дюн, до шепота в зените. И мега-зло уже не победитель, и мега-мрак уж больше не эпитет, и кажется добрее сатана. Но удержав вражду, не удержав, высь аметист, как сточный меланхолик. Элегий, смрад и тучный сгусток боли бросает свист, как камень без оправ.
и лирики, абсурда, романист, романтик устрочит под гул расстрельный, сухие губы чмокнут крест нательный, как целовать лишь может атеист. Тоски зеленой, горький изумруд в созвездиях нежданного прощения и творчества отребья, ратный труд и козни слез в предчувствии смятенья. Когда-нибудь всю эту крови муть сотрут. Я златоуст, я не приемлю тени, я умолкаю. Устрица без уст. Критский бык. Бычара я! Несусь во весь опор! Под чары я попал царицы Крита. Поджарая мне тёлочка свои флюиды шлёт. Рогатый бык с царём рогатым квиты. Неведом мне позор, урок, укор. И не страшусь я совести потери. Несусь по жизни я во весь опор. На зависть вам, вы сонные тетери, на дно бросаю совесть, как топор, и алчностью дышать и жить я брежу, я мчусь по жизни, словно спорю спор, используя все аргументы те же. С налитым кровью оком ни за что не потерплю оков, долой оковы! Пусть в мире происходит черти что! Когда был мир на голову здоровый? Свою свободу я вам не отдам. Мой славный труд, что все вам вышло боком. За каждым я уродом по пятам. Несусь, спеша его отправить к Богу. Вокруг меня, как стая обезьян, уроды пляшут в липком ритуале. А в голове расплесканный океан бурлит, крушась, как ярости цунами. У нас на Крите все нехорошо. Кретинов тьма, рогов бодать не хватит. Вы их уймите, или знаете что, я каждого пошлю искать праматерь. Приноровились юноши скакать мне через спину в пляске ритуальной. Вам делать больше нефиг, вашу мать! Процессии хотите погребальной? Меня на Крит послал сам Посейдон. Не просто так, для жертвоприношения. И что? Что Бог? Он тот еще гондон. За грубый слог я не прошу прощения. Но я сбежал, и вот свободен я. Безудержный и целеустремленный. Я буду разорять ваши поля в свою свободу, как икар влюбленный. У жертвенных покорства гильотин есть нечто от лукавого, поверьте. Скотина я, но среди вас скотин, один я тот, кто зад не лижет смерти. Не страшен мне ни бог, ни зверолов, ни снайпер, цель, наметивший досадно. Быки не знают слез, не знают слов, а жалости не знают и подавно. Ко мне, моя поджарая, скорей! Плевать, что ты жена царя Миноса. Разбередил я страсти бездну в ней. Наследие престола под вопросом. Для Крита не критично, кто кретин, что станет воцаряться здесь кроваво. Из всех известных во дворце скотин ты от меня зачала Минотавра. Не порождает чудище любовь, ведь порождает монстров только похоть. Пусть станет Крит одним из островов, столь многих, где цари в крови по локоть. Куда, как дань, везут своих девиц покорные судьбе сыны ахейцев. Ну а пока что мой и твой девиз: люби того,
кого прикажет сердце. Хоть, впрочем, то, как видно, не любовь, ведь на нее царицы не способны. Из всех покрытых мной моих коров тебя я крыл особо непристойно. А почему быку не кайфануть, несокрушимым навязав смятенье? И наводя на мирных граждан жуть, немирных граждан испытать терпенье. Ваш критский бык — влюбленный хулиган, не даст вам беспрепятственно мажорить. Ведь жизнь — бессрочный, бешеный обман. И смерть — ничем не лучше жизни. Вроде... Свирепая квадрига. Бесподобно решаем проблемы, те, что сами себе мы создали. Жарко спорим на вечные темы, что столетиями мы обсуждали. Все, что можно, уже потеряли. Что нельзя, потеряем, наверно, преклонив в фанатичном запале пред потерями теми колено. Мы успешно врачуем разрухи, что могли избежать, несомненно. Свято верим слепой показухе, слепотою гордясь неизменно. На словах мы сама добродетель, поучаем отступников грубо, но при этом на всем белом свете горше нас не отыщешь, Иуды. Мы готовы на вечные муки, будут нам они только на пользу. Как Пилат, умываем мы руки, и Христа принимаем мы позу. Наши мысли из чадья пародий, они с нами навеки в разлуке, как медведи в забытой берлоге забываются в спячке от скуки. Безгранична тупая жестокость, нелогична совсем кровожадность, нескончаема вечность без срока и мала бесконечность как данность. Мифические страсти, четверка злых коней, несносной адской масти, коней, что жрут людей. В их страшной душной власти шалить до края дней от этакой напасти. Спаси, герой, скорей! В тиранов вечной касте так много злых царей, на горе и несчастье подвластных им людей. В античную эпоху был популярен миф, теперь же нам всем пофиг на бег лихих квадриг. Страдая от подагр, боясь ковид один, к чему нам конь подагр, лампон, иксанф, идин? Свирепость снова в моде, без мифов и коней. Призыв слышнее вроде «Убей! Убей! Убей!» Мы все сыны Ареса. Башка босой беды. Башке больной аресты реальны и страшны. Когда же, мы не знаем, никто не даст ответ. Конями пожираем, наш будет Диомед. Свирепая квадрига, четверка злых коней, неси меня от мига, когда любил людей, когда любил и верил, что будет так всегда, когда любовью бредил, спасаясь на века. Убеждать вспотел, чтоб покаялись, ну и проглядел апокалипсис.
здесь мы предотвратить то, что оказалось не страшнее жуткой доли, что придется жить в капище бессмертного Кощея. В царстве беспросветнейшей тоски, подлости и пошлости нарочны, так что все до гробовой доски сделается нам предельно тошно. Всадники конца, звезда полынь, все сбылось по книжице великой. Зависть вызывают лишь гробы, что почили в тленности безликой. Зависть вызывает лишь протест тех, кто не сдается кровью брызжа. Вспоминать не хочется о тех, кто погряз в безмолвии бесстыжем. Пережить безумный этот сон ждать осталось, может, кот наплакал. Укротит в неравной схватке он тех коней очередной Геракл. И глядеть мы будем из окон, как царя своим коням же скормит. Никогда не будет царь прощен за позор, что каждый раб запомнит. За тоску и стыд тупой, как боль. За любовь, умершую навеки, за ничтожнейшую нашу роль и за образ зверя в человеке.